Отже, шановні глядачі, ми з вами добралися. Як бачите... скриньки, як були, так і є. Замотані зараз будемо їх розкривати і проводити підрахунок у ефірі. І ми вважаємо, що так повинні проводитися всі підрахунки, збори коштів і голосів. Ну да. Це ми зараз беремо, розмовлюємо мої всякі. Еще далее. Мы это. Снимаем все вместе с оберегом. Вот так вот. Брафишем на место. Открываем замочек. ⁇ -мо ⁇ здесь тут сюда... О, засунула, высунула. защелкнули. Вот. Так. Ну, это все... Бля, туда еще Открыть Открыт. так просто, тут все открыть. Сейчас поворачиваем. Дело. Uh -huh. Система. Это манипель.

Це середня. О там середньоодільне середньо лежить. Це середня, це крайня. Ти ви дивися тепер. Всі почну. Крайня. Оця. Це, це ось ця крайня. Це ось вся крайня. А до середня. До середня. Це ми э, для э, журналістів. Да? Uh -huh. Це для журналістів. Ось у нас для журналістів ми бачимо, так? Да? Зараз ну, uh -huh. ми відкриваємо для журналістів. Це у нас ліда буде їхати на воєнні детства. я читав. От ми. Ну як бачимо. Чаті посилилася куча неадекватних ботів і тролів. Ну, вони не цікаві, а ми зараз показуємо процесу. <реку> Тут невелика сума. Так, беремо для журналістів. Беремо э, солд... э, <реку> екіпіровка солдат. Е, екіпіровка ек, ек, солдатом. Буде вона. Вот і беремо біленьку, Ось вона біла повністю. Це. пораненным. Мы будем разводить, вот оно все. Идем сюда. Да? Не, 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 мы, мы, пошли мы, на тут кух... присядем. И на кухню нет, пошли? Не, тут, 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 сюда. А зачем тут? Ну... ну, так, ну, пошли на кухню, ребята. Пошли на кухню, не надо, надо, надо нормально а на кухню, чтобы... вы у нас тут срать, понимаете? Да, хорошо, картины срач, ну, все сделаем. И да, и да. Мы так живем, понимаете? Що тут подарить? Що тут такого вже страшного? А, тут, тут погано видно, там видніше. тут, тут, тут Зовсім темно, реально. Тут реально. А Ходім туди. Руда. Беремо. Тут сідаємо і... Це... О, тут це, у нас, э, б... так, це біленька. Це... Вот оно все, вот оно, две. Вот мы разматываем для журналистов, вот мы начали разматывать. Поверьте, если кто-то хотел обманывать, то обман был совсем по-другому уже. Мы, мы, не, мы не рассчитывали на собирать много денег. Мы рассчитывали посмотреть, как... Как, так, как в данный момент будут реагировать люди, которые идут покупать. Как люди реагируют на все, на журналистов? Почему мы разделили коробочки на три? Можно было одну большую, сказать, для фронта там, или журналистов, и все в одну кидали. Мы хотели узнать, как относятся военным журналистам Те люди, которые едут не только с принативи, всем. Вот как они относятся? вот Рахуна, э, рахуем гроши. За, сколько? Э, за два часа? За, за, 3. за, 3, за, 3, за да. ну, то есть, три с половиной. вот собирали для журналистов, для военных. Да, вот собирали, мы смотрите. Вот. Сто. Это мы посмотрели, как люди относятся к всему этому. 160. Шестьдесят. 180. Вот. 200 гривен. 200 гривен. 210 гривен. 220 гривен. 230 гривен. 240 гривен. 244 гривен. Вот так вот набросали журналисты. Теперь мы видим белую коробочку. Мы специально обозначили ее. Вот э, полностью белые. Это у нас центральная была коробочка. Мы видим центральную. Это пораненная. И мы отвезем по -разному. в Киеве, лежат. Ну, все мы вам покажем, да? Все мы вам покажем. А киркисть глядачей все сильтикау. Да. Это мы сегодня так на, бензин, на солярку и на бензин потратили, это, покушать потратили больше 200 гривен. Мы, мы как бы проводим такой социальный, социальный такой эксперимент, как люди относятся к разным слоям населения. Вот мы поранены, Смотрите. Вот смотрите, уже вот мы видим, да? 200 гривен. Все-таки люди все-таки у них есть. И подходили, смотрели, читали, и бросали. Вот посмотрите, вот по раненым. Вот 200 гривен. Вот Леся Украинка. Видите, хорошая девочка. Дай бог этой женщине или мужчине, человеку, который это кинул. Вот 250. Вот у нас двадцаточки. Раз два три четыре пять шесть семь восемь девять ну вот десять десять двадцатых смотрите, это двести гривен, да? смотрите двести четыреста смотрите четыреста пятьдесят четыреста четыреста пятьдесят 470, смотрите, вот, 480, 490, 490, да, вот, пожалуйста, 500, смотрите, параметры, да, я крюдер все-таки, бачите, да, это 3 часа, 500, смотрите, 600, смотрите, 700, смотрите, 700,

500. А, 955. 955. 955. То есть у нас для пораненных 950... За 3 часа возле строительного магазина, возле одного выхода. Смотрите. Вот. И вот мы видим. У нас поранены столько. И вы потом увидите, куда мы их денем. Это будет такой сюжет интересный, знаете? Потому что... Мы уже психически устали. А теперь у нас на фронт, да? Сколько уж тут люди где-то на фронте набросали. Это такой социальный эксперимент. Мы, мы, устали там стримить суды всякие, там ездить по лото, там вот некоторые товарищи там ездили. Мы будем А мы теперь смотрите, вот это у нас пора. Вот у нас журналисты, да? Спасибо, граждане Киева. О, вот записочка даже есть вот туда. Ого. Вот это вот это. Вот. Так, а что там написано? Да. Давай разговариваем. Давай. <реш> Вата, теравата. А, это тот, кто жевал, кто ага. курил цигарку. Це. У его и так и было. Ну, а, и, с приводу фразы «русские не сдаются», я хочу напомнить кримскую подію, мы, мы не пересуваемся так. Вот смотрите, смотрите, <свистак> как интересно, смотрите. Смотрите. Вот, видите, да? Это тоже событие, ребята. Да. Мы, мы не против же этого человека. Это его идеология, его видение. Потім сидів, сидів, кинув до бумажку. Да? А ну ми, ми так думаємо, ця людина він стояв, курив, дуже нервово, вдихав, от, от так от, на, на, наче вижовував той дим. А, ну, з приводу русский не здаються» згадалась фраза в період окупації Крима спочатку по віджиму цього а, а, Путіним. І, там був офіцер росіянин у Севастополі, росіянин етнічний. До нього прийшли бандформування так званих зелених чоловічків, і ну, почали там кричати йому там Здавайся, здавай честь. Ці бандформування були в більшості з кавказьких найманців, Чеченці, дагестанці і так далі. Ну, цей офіцер вийшов і сказав, що не здаються. І окупантам, засланим Кремлем, ця фраза порвала всю логіку і всю схему і матрицю. Да, да. І вони в результаті відійшли поконсультуватися, що робити з цією людиною, яка вважає себе нічним росіянином. Бачите, русський не здається, да? а в результаті воює за Україну. І таких ситуацій зараз багато. Офицер давал э, клятву защищать э, ту сторону, которую он защищает. Он русский, он чеченец, он или кто. Он защищает тот народ, который его кормит и поет. Вот смотрите, теперь на фронт, да, вот смотрите, смотрите. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 120 гривен. 120 гривен. 100

165 гривен И поверьте Это три часа Мы первый раз выехали Мы такого ну, не делали еще ни разу И я думаю Что мы выйдем еще раз Будем заранее вас извещать Когда мы будем выезжать И вот социальный опрос Что такое социальный опрос Это не когда спрашиваешь людей Когда они делом показывают угу. Видите, Мало доверия людей Потому что многие люди воруют Вообще-то у нас воровство в виде на уровне государственной власти все это поставлено. На, на фронте многие воруют. Теперь наша задача показать вам, куда мы эти деньги денем. Как это показать прозор? Как это показать прозор? Это такой эксперимент социальный, знаете, это не бла-бла-бла, а вот мы поехали туда, стояли, играли на волынке, там, товарищ наш. И вот в данный момент так все произошло. Ну что, спокойной ночи, мои друзья. Я думаю, на следующий раз мы вам будем анонсировать заранее, как мы будем делать эти эксперименты, куда мы будем ехать, куда мы будем отдавать эти деньги и как мы это будем делать. Всего доброго.